Здрасте. Всем привет. Всем привет. Здесь у нас палатки собирают. Давайте вы не будете вот заказывать, вот как будто сделали. Да нет, это палатка. Эти палатки построились сегодня. Да. У них полностью есть. Вот такие палаточки. Готовимся. К чему готовимся? Ни к чему, Мухаммад? Почему? Слету. Ах, страшно. Да. Слет, конечно. Слет, всем привет. Мы сделали. Так, ну-ка покажите спальные мешки. Как вы должны использовать, что, до чего. Вот так вот ложи. Отправить вас в лес. В лес. Вот так. Девочка, кроме этого, конечно. На программе «Несите квас». Да. И с ним поговорим. По душе.